Ой, Если у вас или у вашего ребенка чешется нос, слезятся глаза или появился кашель, проверьте, не в ковре ли дело. Причина первая – пылевые клещи. Даже при ежедневной уборке они остаются в ворсе. Причина вторая – шерсть животных и следы от лап. Они глубоко проникают в структуру ковра. Причина третья – остатки пищи и напитков становятся питательной средой для грибков и бактерий. Причина четвертая – бытовая пыль и химия, которую мы не видим. Она может провоцировать аллергию, особенно у детей. Ковер – это уют, но только если он чистый. Профессиональная стирка не роскошь, а забота о здоровье. Вспомните, когда в последний раз сдавали ковер на чистку. Закажите услугу прямо сейчас.